Это Keychron Q6 Max, клавиатура, которую я купил 4 месяца назад и о которой не пожалел буквально ни дня. Я постоянно на ней работаю, постоянно играю на ней, и по моему мнению, это, наверное, лучшая моя покупка в 2025 году. У этой клавиатуры практически все идеально, но единственное, есть два минуса. Один существенный, а другой не совсем значительный, но об этом чуть позже. Для себя я взял полноразмерную клавиатуру, модель именно Q6 Max. Мне нужен был цифровой блок, но вообще в модельном ряде Q от Keychron есть несколько вариантов. Q1, Q2, Q3, Q4. Это в принципе те же самые клавиатуры, но разные по размеру, у которых нет цифровых блоков, некоторые чисто под гейминг самого маленького размера, но при этом это те же материалы, тоже качество и абсолютно тот же функционал. Итак, какие же преимущества, которые меня конкретно зацепили, когда я выбирал клавиатуру? Конкретно Q6 Max и вся серия Q Max выполнена из цельно литого куска алюминия. И это на самом деле уникальная тема. Я много какие клавиатуры встречал в своей жизни, много на каких работал, но такого уникального преимущества изделия раньше не встречал. Ну и в целом металлический корпус добавляет солидности этому изделию, и когда ты просто ее трогаешь, ты понимаешь, что это серьезная клава, которая реально стоит своих денег. По поводу клавиш клавиатуры, которые здесь используются, они выполнены из PBT пластика, так называемого. Это более долговечный, износостойкий пластик, который практически не подвержен истиранию. То есть спустя несколько лет работы на этой клавиатуре ваши клавиши не изотрутся и будут также читаемы и хорошо видны, в отличие от ABS пластика, который буквально в течение первого года уже начинает облезать. Особенно если это какие-то RGB клавиатуры, у которых есть подсветка. В результате у ABS пластика вы получаете уже не буквы на клавиатуре, а светящиеся элементы, которые, мягко говоря, выглядят убого и как-то совсем ни о чем. И плюс тактильное ощущение от PBT пластика, когда ты прикасаешься пальцами к этим клавишам, это истинное удовольствие и наслаждение работать на этой клаве. Очень приятные тактильные ощущения. Что касается вообще печати на этой клавиатуре, послушайте звук, который издают клавиши при работе. Не знаю, как только первый раз я стал нажимать на них, я получил настолько сильное эстетически звуковое удовольствие от того, что здесь происходит. Это просто кайф. Мне чем-то этот звук и, в принципе, вот эти клавиши, эта форма напомнила старые печатные машинки, которые раньше использовали машинисты для набора текста. Вот действительно, в этой клавиатуре есть что-то такое ностальгическое, а вот этот звук, это просто АСМР. Кайф. Ну а вот этот уникальный звук достигается путем использования свечей от Gateron Jupiter Banana. То есть у Keychron, как и у многих механических клавиатур, есть разные варианты использования свечей. И вот я выбрал как раз-таки Gateron Jupiter Banana именно из-за вот этого тактильного звукоощущения. По поводу удобности и функционала данной клавиатуры. У нее реализован так называемый hot swap. То есть, что это значит? Вы буквально парой движений в любой момент можете снять, во-первых, кейкапы. Если, допустим, вам не нравятся стоковые, которые идут с этой клавиатурой, вы можете кастомизировать эту клаву и заказать себе набор других клавиш. Это очень удобно. Ну и помимо самих свечей, они также здесь извлекаются буквально простейшим подтягиванием вверх вот этим вот специальным инструментом. Вот он, свич. Вот так выглядит конкретно свич Jupiter Banana. Ну и устанавливаются они также очень просто. Главное не торопиться и не погнуть контакты. Все, то есть видите, максимально удобно, максимально просто справится даже ребенок. То есть эта клавиатура, которая по умолчанию уже хорошо изготовлена, подразумевает также и модификации. То есть если вам что-то не нравится в ее внешнем виде, спустя год, если вы захотите обновить свои впечатления от этой клавы, вы легко можете поменять либо кейкапы, весь этот пластик, либо свечи, если захотите каких-то новых ощущений от печати. Очень удобно и реально функционально. Просто для сравнения, моя старая клавиатура, которую я купил где-то года 2,5 назад, она мне срочно понадобилась, я не сильно выбирал, взял обычную мембранную клаву с 4 механическими клавишами. По поводу того, что есть обычная клавиатура, бюджетная, дешевая, в сравнении с нормальным изделием от Keychron. Вот это нажатие обычной мембранной клавы. Слышите такое дребезжащее нажатие?
прям реально пружина. И здесь. Совершенно другие звуковые ощущения. Почему вообще я захотел поменять клавиатуру? Я устал от этой клавы, так как она реально не очень удобна ни в печати, ни в гейминге. Я иногда играю, и для меня это оказалось критичным. Вот эта вот зачем-то пластиковая реализация портит абсолютно все впечатления от использования этой клавиатуры. Плюс, до этого я использовал совсем старую клавиатуру из нулевых. Расположение клавиш, особенно когда левая рука в игре находится, у старой клавиатуры было удобнее, чем у этой. А здесь у меня приходилось сидеть, грубо говоря, вот с такими вот скрюченными пальцами. То есть это вообще максимально неудобно. И я вот буквально год-полтора терпел и все-таки решил поменять клаву. Думаю, живем один раз, нужны новые впечатления. Ну и в плюс посмотреть, а на что вообще реально сейчас клавиатура способна и что предлагают современные производители. И поэтому я в итоге нашел вот это вот чудо. Оно совершенно дает другие ощущения, это совершенно другой опыт, это совершенно другой геймплей. Даже какие-то вещи в играх стали получаться намного лучше, просто потому что клавиатура лучше реализована, более эргономична и выполняет свои функции намного эффективнее. Поэтому тут банальное сравнение с бюджетным вариантом, ну прям чувствуешь разницу кратно в уровнях. Это изделие на 3-4 уровня намного качественнее, чем любая обычная клавиатура. Так, наверное, вообще вам, как зрителю, все, что я говорю, звучит как какая-то реклама этой клавиатуры. Но на самом деле я ничего не рекламирую, никаких ссылок оставлять не буду, никакой Keychron ничего не заносил. Это чисто мои впечатления, которые реально основаны на именно моем опыте эксплуатации. И если уж продолжать в формате в стиле рекламы, скажу еще о парочку прикольных функций, которые точно кому-то понравятся. Это возможность нескольких типов подключения у этой клавиатуры. Так как это версия Keychron Q6 Max, она может работать в 3 режимах. Это режим проводного подключения, Bluetooth подключения и подключения по 2,4 Гц. Как это работает? То есть кому какой режим может понравиться или в каком сценарии вы можете использовать несколько вариантов подключения. Допустим, у вас персональный компьютер, вы подключились к нему по проводу, что-то печатаете, грубо говоря, ну неважно, что именно. Затем вам надо подключиться к вашему ноутбуку, при этом вам не нужно переподключать провод, вам достаточно включить в режим Bluetooth. И здесь, как видите, мы сразу же печатаем без каких-то вопросов. Как видите, буквально в долю секунды я смог отключиться от компьютера, переподключиться на беспроводной тип подключения и сразу же взаимодействовать уже с своим ноутбуком. Также такой тип подключения можно сделать и со своим телефоном, но это показывать не буду, поверьте, это возможно. То есть очень удобно, что можно подключаться в 3 разных режимах. По поводу автономности работы этой клавиатуры, так как она имеет возможность беспроводного типа подключения, здесь производитель предусмотрел аккумулятор на 4000 мАч. И по своему опыту несколько раз я тестировал ее в беспроводном подключении. Мне хватило ее, учитывая, что рабочий день работы за этой клавиатурой составлял порядка 9-10 часов на 5 дней. То есть я 5 дней ее не заряжал, работал каждый день по 10 часов, и она у меня не разряжалась. То есть только в конце рабочей недели мне пришлось ее подзарядить. Я думаю, для клавиатуры это офигенный результат. Кому важна автономность, это точно оценит. И также очень важная функция, которая удовлетворит требования самых требовательных пользователей, это то, что клавиатура поддерживает VIA, так называемую. Это возможность перепрошивать и настраивать клавиатуру, как вам нужно. То есть заходим в специальный лаунчер Keychron, и здесь что мы можем сделать? Мы можем настроить подсветку этой клавиатуры. Да, я не сказал, наверное, в самом начале, но эта клавиатура имеет RGB подсветку. В данный момент, видите, она у нас стоит в режиме спиральная волна. Если нам нужно, мы убираем эффекты. Или, допустим, если нам нужно, мы можем настраивать нужные нам эффекты. Также, если нам нужно, мы можем поставить любые макросы, настроить любые функции. Но это для тех, кто разбирается и понимает в этом, точно пригодится. Ну и если нужно, мы можем обновить либо программное обеспечение, стандартное программное обеспечение, установить более свежие версии, либо найти в интернете кастомные версии прошивок, которые раскрывают дополнительный функционал этой клавиатуры. Короче, для любителей программных ковыряний, связанных с настройкой клавиатуры, это просто счастье и радость. Ну и как говорил чуть ранее, до этого у меня была клавиатура от Logitech, а теперь у меня клавиатура от Keychron. И по ощущениям личным, как вот можно сравнить, в чем разница этих клавиатур между простецкой и вот этой клавиатурой.
Это то же самое, что вы ездили всю жизнь на каком-нибудь Volkswagen Golf 83 года, а потом пересели на Mercedes S Maybach. То есть ощущения просто ни с чем не сравнимы. Это нужно попробовать хотя бы раз в жизни, чтобы понимать, насколько качественно, насколько эффективно, насколько удобная и приятная клава это в использовании в реальной жизни. Ну и теперь, как я говорил в самом начале, к двум минусам, которые есть у этой клавиатуры. Первый незначительный минус – это ее вес. Так как она сделана из цельного куска алюминия, она реально очень тяжелая. То есть 2,5 килограмма таскать с собой, если вы хотите использовать ее в режиме беспроводного подключения. Да, беспроводной режим – это очень удобно, но эта клавиатура с таким весом больше напоминает недвижимость, чем что-то движимое и удобно носимое с собой. Это как первый минус – ее вес. А второй минус, более существенный, это ее цена. Эта клавиатура обошлась мне вместе с гравировкой русских букв, так как в базовой комплектации идет только латиница, и вместе с доставкой она вышла мне 24 тысячи рублей. И кто-то скажет, ну это просто полная дичь, за такие деньги брать клавиатуру. Полгода назад я бы, наверное, сказал то же самое. И в принципе, когда я выбирал клавиатуры летом, ища ту модель, которая мне нужна, я даже не рассматривал этот ценовой сегмент. Я хотел взять себе клавиатуру там, в диапазоне 5 тысяч, 10 тысяч. Потом я нашел там одну интересную модель от Razer за 12. И все сидел, думал, блин, вроде дороговато, а вроде и круто. И вот потом каким-то невероятным образом, как будто сверху что-то сказал, купи вот это. И цена в 24 тысячи меня не смутила, я взял. И сейчас понимаю, я не жалею ни одного потраченного рубля на эту клаву. Для любого человека, который очень много работает за компьютером и занимается печатью, либо профессионально, либо по работе, или для любого геймера, который часы проводит в своих играх, вот конкретно эта клавиатура, это, возможно, лучшее приобретение, которое вы можете сделать. Но, опять же, это сугубо мое мнение, я не буду его никому навязывать. И если вы знаете какие-то другие, более достойные варианты клавиатур, напишите о них в комментариях, я с радостью почитаю и с вами подискутирую. Ну а так, всем, кто досмотрел это видео до конца, огромное спасибо. Ставьте лайк этому видео, если оно было полезно, подписывайтесь на канал, берегите себя и своих близких, и до скорых встреч!